Ребят, всем привет! Меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. Мы с Эдиком 4 дня отдыхали, это суббота, воскресенье, понедельник и вторник. Так как были сильные и морозы, и вчера было крещение, мы не работали. Сегодня среда, мы приехали на наш объект, кто не видел, мы здесь сделали такой пленочный каркасик, в нем поставили обогреватель и так греемся, так как в доме еще не утеплены потолки и в доме как на улице. Эдик у нас одет по зимнему, наверное, и с рыбалки приехал. Эдик, как там на улице? Всем привет. Как на улице? Холодно? Ну да, морозик. Нос подмерзает, красный вижу. Ну И расскажи, как ты там пособился на улице и что там делаешь? Ну, Как? мы пилим там кирпичики наши углеплодные. Иди и покажи. Чем пилишь? Насухо, да, потому что замерзает вода. Да, замерзает мороз. Да, у нас у тебя такой торцовочный станочек, мы сюда вот кирпичик улаживаем. Ну, давай ее отпили один, отпилишь? Ну да, давай. Смотрите, ребята, вот так вот кирпичком. А если бы пилили бы болгаркой, то болгарка и кирпич они прыгают, и получается немножко неудобно. Привезли нам также колпак, его чуть и подварили, сделали повыше, и все. У нас там еще случилась одна маленькая проблемка. У нас перемерз там насос. Мы хоть его и утеплили, но нужно было все-таки его нам отключить. Но мы его не отключили. Вот. И как видите, здесь вот мы и хотя слили воду, но, наверное, вода попала и сюда, и вот нам разорвала вот эту штуковину, или как она правильно называется. Вот. В принципе, мы допустили ошибку, нам надо было его снять. Ну, заказчики говорили, что да, они в том году и снимали, мы у них спрашивали вот и сегодня. Вот. Ну, ничего страшного, как бы сделают. Также вот этот колпачок, его наварили где-то на 10 сантиметров. Смотрится очень как бы симпатично и красиво. Ну, давайте я вам покажу, что мы там делаем внутри. Кто еще не видел, мы делаем камин под отделку. Отделка у нас будет стиль такой шале. Из отделочных кирпичей у нас такой будет подоконник и сама перемычка. У нас здесь мы взяли снег с собой, чтобы немножко растопить, чтобы у нас была вода. Вот. Делаем сейчас пока дымосборничек. Сейчас вам, ребят, покажу еще. Мы тут пока и не промыли. Вот оттуда будут и выходить дымовые газы. Здесь мы поставим задвижку. Сейчас будем аккуратненько вот сдалблить перфоратором пеноблок, чтобы нам сюда аккуратненько подойти к кирпичом и сделать такой плавный сюда скос. И потом это все заложим кирпичиком и утеплим силикой. Вот. Таким вот утеплителем. Ребята, вот мы растопили и камин. Как мы вот топили, вы можете посмотреть в инстаграме. А вместе с вами же протопим его и в конце, когда уже все сделаем. Мы его протопили для того, чтобы нам проверить и примыкание нашего тройника из нержавейки и также шамотного патрубка. Дальше мы уже стали прокладывать боковые стеночки. Как вы ранее видели, мы подрезаем шамотный кирпич на угол. Это мы делаем для того, так как у нас здесь нету из нержавейки короба, мы решили сразу напрямую через проволоку. Вы можете посмотреть ролики повыше. Крепим эту дверцу, и чтобы так смотрелось более презентабельно и красиво, сразу идет рамка двери, и за ней уже идет шамотная топка. Наружный кирпич мы подрезаем тоже, ложим сюда такую прокладку, чтобы внутреннее ядро не толкало наружную кладку. Также у нас будет такая перемычка из квадратной трубы, она у нас будет и изолирована тоже. У нас получается, кто уже видел, будет здесь 3 перемычки, вот шамотная здесь и
вот эта перемычка с кирпичиком, она уже у нас заждалась. Ну, в принципе, так у нас, ребят, получается. Как я уже говорил, мы с вами вместе уже потом уже в конце, чтобы вы увидели, как оно красиво работает и смотрится все. Ребят, мы на сегодня уже закончили. Вчера мы начали уже ложить внешний контур. Вот, мы вчера где-то доложили до этого чата, в 2 ряда сегодня положили и перекрыли. Вот вы не спросите, для чего такие навесные консоли. Эти консоли служат опорой для этой выносной перемычки. Потом эти консоли будут по лекалу специальному, который мы уже и вместе с заказчиками подумаем, как нам красиво сделать. Обтянем моделирующей штукатуркой. Здесь у нас будет идти белая такая красивая штукатурная полоска, а здесь все это будет обшиваться деревом. Камин так, ребята, выглядит. Сейчас будем вместе с вами запалить. Мы вчера его немножко протопили, чтобы нам проверить сам короб на герметичность. Установили дверцу. Вот. Так она, ребят, открывается. Поставили стекло. Прикрутили такой типа маленький подсос воздуха, либо для подачи воздуха такая мини дверца. Прикрутили аккуратненько на болты с той стороны и срезали. Сейчас вам покажу. Вот видите, если видно, такой вот здесь болт или саморез. Вот видно, да? И так вот видно, вот так вот видно. Все, мы прикрутили, аккуратненько обрезали и все. Вот так у нас, ребят, выглядит. Получается, здесь тоже зазор оставили на расширение. Здесь мы зазоры оставляли тоже, чтобы спокойно сюда зашло лекало, и по нему и можно было спокойно все это дело выровнять и стягивать. Ну, в принципе, так у нас, ребята, выглядит очень красиво, достойно. Также мы вчера увидели, мы повесили, поставили, вернее, колпак. Благо, что мы вчера успели это сделать, так как уже на крыше снег, ребята, тает, и уже очень опасно там находиться. Вот. Все красиво, культурно смотрится. Мы сейчас будем вместе с вами разжигать. Также, если кто не видел, мы здесь тоже заделали, уплотнили сам тройник, чтобы оттуда не попадал дым и не подхватывал сюда воздух. Ну, сейчас с Эдиком будем инструментик есть. Прибрали, сейчас будем прибирать, будем растапливать. Эдик у нас будет заниматься розжигом. Ну что, Эдик, потянет или нет? Будет тянуть, сейчас проверим. Ну, открываем, посмотрим. Дверца очень, ребят, и большая, размеры и стекла. Не помнишь, Эдик, какие? Такая у нас краткая топка. Вот получается у нас смета, заглушка, труба, дверь каминная, вот получается. Амелия 700 на 555. Меня спрашивают ее стоимость. Она получается 828 рублей стоит. Вы можете зайти на сайт Печной центр и посмотреть все цены, все находится там. Вот. Ну да, дверца очень такая объемная, очень красиво смотрится с стеклом. Необычно смотрится тут и кирпичик, да, Эдик, вот такой старинный. Вот, камин будет красивый. Ну что, сейчас Эдик сейчас хочет наложить и все перекрыть, закрыть сразу хочет. Так, задвижку открыли. Так ты такие не наклоняй, сначала ее сожги. Что такое? Ты ее, может, много дал. Сейчас чуть-чуть. Ты открой и тогда. Че он хлопает? Во. Ты открой чуть больше. Ты сейчас. Может, согнешься? Только ее не наклоняй, потому что может пыхнуть. Ты, может, подожди вот вверх, как оно опустится. Ребят, мне этот камин стал нравиться, такой необычный, под черную отделку, но все-таки будет классно. Под отделку в черном виде. Вот. Потому что мы еще так с этим такой и не делали, именно вынос перемычки. Очень эффектно оно будет смотреться. В принципе, тянет пока. Пока тянет. Зубы очень хорошие, все в порядочке. Нормально. Тут еще холодно здесь. Что на улице? Может
прикрыть пленочку? Ну, сейчас прикрою. Да, прикрою пленочку, чтобы так аккуратненько, видите, ребят. Мы эту конструкцию еще оставим. Так, Эдик там положил доску. Еще оставим так аккуратненько. Вот, прикроем, чтобы так сильно. Вот, потому что обогреватель тут работает. Заказчик уже приедет вечером, мы с ними вместе еще раз, возможно, протопим. Сейчас упадет на кадон. Ну все, ребят, потихоньку горит классно. Открывай сразу. Если кого интересует стоимость и наша работа, можете звонить, ссылки будут в описании под роликом. Потому что огонь в доме — это радость, эмоции, что еще есть? Тепло. Тепло, уют, праздник. Особенно на Новый год, на Рождество. Видите, как, ребят, красивая дверца, такая огромная, большая. Вот моя рука и как дверца. Ну, видишь, еще пока не подымливает, все нормально работает, да? Все, ребят, в режиме онлайн, видите, я даже камеру и не выключал. Вот, как есть, так и есть. Сегодня постараюсь уже ролик выложить. Лишь пытается подкрутиться там. Ну, отсюда заходит сам воздух, вот с этой стороны, и туда, видите, как он бьет. Но тут, получается, мы рядом сделали перемычку. Если у нас было 12 сантиметров, потом еще 12 сантиметров перемычки, или где-то 7, то это было многовато. А так, получается, перемычка практически около самой дверцы сделана. Вот, и сразу как бы оно тянет очень хорошо. Близко. Я боялся, что сильно низкая труба и не для этой дверцы диаметр трубы. Но все в порядке, все работает. Все, ребят, отлично. Видите, как он расширяется. Ну, дров у нас еще немножко есть. Не могли этих мы дров положить? Ну, Чтоб- нормально. М. А, это первые топки? Чтобы не треснуть. Вряд ли. Не, только съем. Да не, да все же нормально. Он тоже сох уже сколько там. 4 дня выходных было, мы тоже поставили туда. Но уже высохли, да. Что это сохло. Видите, как, ребята, очень как бы близко огонь получается кверху, да? Ну, такой красивенько, да? Подкручивает видео, как классно горит, все супер. Наши заказчики тут не хотели сначала дровник, но мы их уговорили, либо посоветовали лучше всего сделать, так как видите, вот и можно дрова положить. Да, в принципе, так, можно для украшения, чтобы видно было, что это уже настоящий камин, готовый к работе, именно уже с дровишками. Берите, топите. Не нужно идти на улицу, то они у вас всегда рядом, как запас. Ничего, классно горит. Хорошо ли горит? Ну, хорошо. Хорошо греется такой каминчик. Дверца большая, огромная. Ну, давайте, может, я дрова оставлю, мы с заказчиками вечером, я же приеду. Да, затопите. Потом. Я думаю, сейчас еще для инстаграма сниму. Так, кстати, ребята, если кому интересно, вы можете зайти и на мой инстаграм, подписаться, там очень интересные есть фото, видео, которые я не влажу на YouTube, и там тоже есть. Подписывайтесь и следите за новостями. Ну все, ребят, видите как. Давайте еще дым с вами посмотрим, как тянет. Вот. Как дымок. Я думаю, если бы не подняли сами ножки на колпаке, то, возможно, было бы и немножко подымление. Вот видите, как он тянет. Все, видите, классненько работает. Подняли, и все, отлично. Вот. Домик мы этот оставим, так как еще на следующей неделе придется и морозы. Пусть он уже побудет, пока тут не сверху. Сейчас Эдик будет чаек пить. Вот так, ну-ка, давай. А где твой мед, Эдик? Мед брал? Не взяли. Чтобы знали, это взял. А ты, может, ее запали там палочку, или просто палочку, чтобы не Ну посесть. вот видишь, даже у меня вот Как там пар чай, тянет? видишь? Ну, пар, да? Покажи, как тянет пар. Видишь, да, ближе потяни. Здесь просто горит уже. Видишь, как тянет, да? Отлично, все работает. И давай, может, палочку возьмем, подложим. Запали, да. Вот так, палочку, ребят. Все в режиме онлайн. Пусть уже будет. Ну, ребят, всем же интересно, как вот работает камин. Как что.
с ним происходят, какие процессы. Как видите, мне очень здесь нравится тяга. Тяга здесь умеренная, не быстрая, но и не медленная. Если было медленно, то бы немножко подумал. Так как видите, тянет все хорошо. Значит, мы все учли нюансики и все. Вот видно. Надо что-то затушить. Не видно ничего. Пока слабо, если не сказать, здесь просто видишь. Надо, чтобы хорошо, да? Ну давайте. Я не понимаю. Там сюда, близко сильно тоже. Жарко, да? Ну, если постоянно будет греть, Ну да. то будет тепло дает. Ну, мне эта система и понравилась. Как думаешь, вот так вот уже и Без этого? будем так делать, да? Ну, Подрезали, там и не нужно этот короб делать, все. ну, Только да. чисто и повозиться с проволокой, с этими отверстиями. Проволока не тяжело. Ну, Главное вот. отверстие. Да, отверстия, и уже мы научились, что не прямо их насветить, а немножко и на косую. И делать еще их побольше сверлом. Не под троечку там, как идет диаметр именно проволоки, а именно чуть побольше и на косую. Сначала маленьким сверлом, потом уже побольше и на косую. Ну все, ребят, достаем. Ну что, тянет. Видишь, плохо видно. Ну, Видно, втягивает да. вообще классно. А? Видите, как опять тянет, супер. Классно горит. Все. Все. На этом, ребята, будем заканчивать. Где-то мы спрятался. Свой такой, думаю, что интересный и краткий ролик. Всем спасибо за просмотр, что досмотрели этот ролик до конца. Мы, конечно, его делали долго, так как у нас были праздники, выходные и, соответственно, свои дела. Ну, дальше у нас будет интересно очень и объект. Оставайтесь с нами, смотрите, подписывайтесь, если хотите, а также заходите и в наши соцсети. Все, ребят, всем пока и до новых встреч. До свидания, Эдик. До свидания. Закрыл дверь. Все, да, убираем это. Сейчас еще, ребят, проверим, как дверца тянет. Хватит ли воздуха? Ну, хватает, да, воздуха. Он еще и больше разгорается. Или медленнее. Ну, уже начинает подкручивать, так как, видите, как сразу вспыхнул. Ух ты. Объем сразу воздуха. Открывается медленно. Очень медленно. И же получается, и подворачивает еще под перемычки. Все.